Псалом 61. Давид. Дирижеру для голоса и оркестра. Слушай, Боже, мой песенный вопль. Ой, я Шма Элохим Ринати. Слабнет сердце и крепнет в нем боль, рвясь в чертог твой. Позволь ей войти, вознеси на отвесный утес и меня самого, ибо ты на высокой скале мой форпост, ибо ты мой заслон от беды. Твой шатер — мой приют, я в нем гость. От погонь я твоим скрыт крылом. Селла, всякий посол мой, Господь, воплощу я, не днесь, так потом. Ты с лихвой добавляешь добра всем, кто в трепете перед тобой. Наделишь благодатной судьбой и меня. Дней добавь к дням царя. Справа, слева назначь сторожить на бессменному тронопосту двух спасающих царскую жизнь стражей. Истину и доброту.